привет! Меня зовут Юлия Расторгуева и я дизайнер в компании Полигон. Недавно мы побывали на выставке мебели и освещения в Стокгольме и хотим поделиться с вами некоторыми трендами в мире современного скандинавского дизайна и не только. Начнем с цветовой палитры. В дополнение к базовым монохромным оттенкам в моде по-прежнему остаются мягкие цвета зеленого, такие как цвет эвкалипта, шелфея, также персик, терракот и, конечно, цвет коралла, который стал цветом года по версии Pantone. Текстуры. Все больше и больше популярности набирают поверхности, выполненные венецианской техникой терраса, которые уже успели стать фаворитами многих дизайнеров. На выставке был представлен отдельный стенд шведского бренда Рис Петерсон, который занимается изготовлением различного рода столешниц для кофейных приставных обеденных столов и даже подносов в этой технике. Вариативность цветовой палитры и рисунка практически безгранична, что действительно позволяет получить индивидуальный продукт и подобрать решение для любого интерьера. Такую плитку не только, а еще и сантехнику вам поможет выбрать персональный менеджер компании Polygon Ирина Хачатурова. А с нашим промокодом, который вы найдете под этим видео, вы можете получить хорошую скидку. Там же есть контакты Ирины. А теперь про декор. В помощь свежей растительности, способной освежить любой интерьер, вступают крупные композиции из сухоцветов. А в дизайн-баре, спроектированном в этом году, в норвежской студии выросла настоящая сосна. Также этими изящными деревьями, высаженными в горшках, были дополнены павильоны некоторых студий. Вторую жизнь снова обретают ковры на стенах. Разумеется, это не хорошо знакомые нам из детства бабушкины ковры, а минималистичные текстильные изделия, скорее напоминающие объект современного искусства, способные преобразить интерьер и добавить характер помещению. Динамо уделяет особое внимание экологичному дизайну и переработке. Все мы знаем, что хороший дизайн должен не только иметь приятный визуальный образ, но также выполнять свою задачу, иметь функцию, а также улучшать качество жизни. Авторитетная норвежская компания Снахета под лозунгом From Waste to Resource представила в своем павильоне стул с корпусом из переработанного пластика местной рыболовной промышленности на севере Норвегии и ножками из переработанной стали. Материалы, используемые в производстве кресла, такие как изношенные рыболовные сети, веревки и трубки, поставляются местными рыболовными компаниями. Когда эти компоненты изношены, их можно собирать, обрабатывать и затем измельчать в гранулят, который заливается в опалубку, создавая бесконечные возможности для разработки новых объектов. Таким образом, проект способствует построению местной круговой экономики. В наших проектах мы также стараемся использовать некоторые элементы повторно, такие как старая плитка или деревянные элементы. Вы можете увидеть это в наших работах. Подписывайтесь на наш Facebook, YouTube канал и Instagram. Оставайтесь в курсе всех событий. Кожаные изделия также набирают популярности в мире дизайна в последнее время. Осветительные приборы подвешиваются на ремешках из эко-кожи, а мебель одевается в кожаные корсеты. Так, например, по словам дизайнерки шведской студии Design House Stockholm, Лиза Хилланд, ее стул торса одет в эффектное кожаное платье. В ближайшее время планируется придумать другие наряды для этого продукта. Разумеется, дизайн не должен заканчиваться за порогом собственной квартиры, и шведы в этом определенно убеждены. На выставке можно было встретить несколько стендов со свежими идеями элементов дизайна городского пространства, вплоть до мусорных контейнеров. И последнее. На выставке огромный сегмент был отведен дизайну офисных помещений. Суперфункциональные трансформируемые столы с возможностью регулировки высоты, идеально спроектированные скайп-боксы и капсульные митинг грумы Все это продумано до мелочей и выполнено из шумоизоляционных материалов, что немаловажно для офисных помещений. Даже фасады корпусной мебели способны поглощать звук. Все это тонкости работы, с которыми знакомы дизайнеры компании Polygon и готовы исполнить их для вас. Обращайтесь, встретимся на ваших объектах.